И всем привет, с вами Торбомастер. Сегодня я снимаю небольшой механизм по Майнкрафту на версии 0.14.0. Да-да-да, ребятки. Что же это за механизм? Думаю, очень-очень-очень такой механизм, который пригодится вам, конечно, в Майнкрафте. Да. Ну давайте же, собственно, к нему приступим. Я вам все сейчас покажу по-быстренькому. Так. Вы ничего не видите. Ладно, все. Ну и давайте посмотрим. Как вы видите, это типа камин. Давайте вот усядемся на диванчик, нажимаем на кнопочку, и наш камин загорается. Мы, например, уже не хотим, нам не нужен тупо камин. Берем, нажимаем на эту кнопочку, льется вода, нажимаем еще раз. Вода исчезает. Ну, нам пока что нужен камин, нету света. Свет отключили. Вот гаденыши, свет отключили. Ладно, у меня не отключили свет. Лампа. Быстро горит. Ну так, собственно, давайте я вам покажу, на чем основан сам механизм. Как видите, вот наш свет. Давайте я его сейчас пока что разберу вам. Тут. Как видите, вот тут находится кнопочка, которая все же зажигает. То есть вот, идет сигнал, ну вот этот вот раздатчик, а тут засунана зажигалка, что не видите. Наше огнево. Так, потом вот сюда сверху мы тоже проводим редстоун сигнал, и только уже от той кнопочки, которая находится вон тут вот. Собственно, давайте я вам сейчас продемонстрирую. Вот, идет сигнал. И тут выливается вода. Если мы вдруг нажимаем еще раз, то есть автоматически, забирается вода обратно, то есть вода бесконечная, вам не надо обновлять, то есть вот все время. Как видите, ведро с водой осталось полностью. Так, собственно, дайте я возобновлю стенки механизма и будем уже показывать, как вам все вот такое дело вот сделать. Так, ну давайте. Берем те вещи, которые именно я беру, никакие другие. No. Так, подождите, адский камень нам тоже понадобится. Ну и вот. Все основные вещи я уже взял. Ну, давайте же, собственно, приступим к постройке вот такого прекрасного механизма. Собственно, вот как вы видите. Две минуты нормально. Как видите, берем, ставим, ломаем блок, ставим туда адский камень, потом ставим так раздатчик. Туда еще ничего не пихаем. Туда ставим вот такую перилку. Вот так вот все оброждаем. И дальше. Дальше сделайте вот лучше вот так вот. Но вот тут вот вы оставьте дырочку. И поднимаете вот так вот вверх на 2 блока. То есть забор 1, потом 2 и 3. То есть от забора 2 блока. То есть вот. Ясно? 3 блока, короче. Вот. Следующее. Все, что нам надо сделать, тогда поставить вот тут вот раздатчик. Ну, либо тут. Ну, короче, где угодно. Главное, чтобы подходил редстоун сигнал. Я поставлю здесь. Потом сделайте тут ограждение, чтобы вода не могла вылиться. То есть никуда. Вот тут главное оставьте дырку. То вода вообще никуда не выльется. Потом. Вот тут мы ломаем блок, чтобы мы могли видеть. Да. Следующее. Мы берем и ставим вот такую стенку. Вот. Потом ставим на нее кнопочку. И вот сюда вот мы подводим редстоун сигнал. Проверяем. Да, редстоун сигнал идет, значит все нормально. И просто подводим к нашему раздатчику. Да, вот такие делишки. И проверяем. Давайте вот сюда вот, например, засунем для пока что кнопку. Да, если кнопка вылетает, то все правильно. Ну, просто для проверки. Да, пока что мы огнево туда не закладываем. Нет. Ага, потом ставим еще одну такую же стеночку. И ставим на нее точно такую же кнопочку. Вот. И теперь, чтоб все нормально работало, мы ставим раз,
Эй! Не... Во. Ставим вот так. Нет, так, стоп. Извините, немножко не понимаю. Ага, не, не, я чего-то не понимаю. Так, а может так вот как-то... И вот на это сюда. И вот это вот так. Вот. Нет. Так, я вообще сейчас нифига не понимаю. Ага. Не, вот как-то смотрите, вот так вот как-то надо поставить. И сломался вот нижний блок. Но уж если он сломается, то... Так, ну стоп, я туплю. Ага, вот в чем я туплю. Именно... Да, я туплю. То есть, смотрите, вот когда мы сейчас прокопаем здесь, так, вот. И вот на него вот это, то есть... Не, как-то... Так и так. Да ну чертов блок! Так, я не могу тупо разбираться. Давайте вот тут вот посмотрим. Угу. Так, что у меня здесь? Ага, облом, да. Облом, мы все правильно поставили, только мы тут стенку не сделали, чтобы можно было нормально все поставить. Так, ну и вот, ставим вот так вот все. Не, я серьезно сейчас только что ступил тупо, и вот тут вот мы точно должны поставить редстоун. Ну, а вот сюда можно сейчас, наверное, воду засунуть, так. Вот засовываем. А туда давайте зажигалку. Зажигалочка у нас тут вот так. Прикручу. Ну и давайте проверяем наш механизмик. Сколько я уже снимаю? Да, 7 минут нормально. Зажигаем. Все нормально. Теперь проверяем поток. Вода льется. Еще раз нажимаем. Вода перестает литься. А можно потом для декора сделать точно. Ну, закрыть вот это все дело. Сделать вот как я. Сделать диванчик. Потом можно с помощью табличек вот тут вот все сделать. Или можно, смотрите, вот каким образом. Также можно еще вот красивенькому так сделать. Так, вот так. И вот так. И вот так. Так, уйди. Ну и смотрите, можно вот над кнопками. Вот так вот. Ой. Так. Ага, все перестало. Главное, чтобы у нас серьезно механизм не сломался, потому что одна деталька и все пропало. Так, ничего не сломалось. Это отлично. Вот, собственно, вот смотрите, что я хотел сделать. Блин, кнопка сломалась. Плохо. Так, где-то она тут? Да, тут. И вот, смотрите. И вот сюда мы можем заставить воду, а вот сюда вот мы можем зажигалку. То есть, вот, включить-выключить. Ага, давайте сейчас тупо лишние вещи положим, потому что мне ж не хочется с лишним в инвентаре ходить. Думаю, вы меня понимаете. Так, я сидел за телефоном. Извините уж меня. Так, ну, собственно, давайте проверяем. Раз. То есть все честно. Два. Все честно. И три. Все честно. Да. Также вы можете разъединить сигнал, то есть подсоединить еще одну кнопочку и подсоединить вон тоже сюда. Ясно? То есть так тоже можно делать. Угу. Так, ну, думаю, этот механизм стоит лайка как-никак. Да, лайк, вот, лайк, да. Лайк. Ну и да, что я еще хотел сказать? Я забыл. Так, что я хотел сказать? Не, я не помню. А, все, вспомнил. Да, насчет моего выживания. Да, как раз выживание будет выходить не очень так часто, потому что я для вас сделаю один такой сюрпризик. Сюрпризик, да.
У меня уже, кстати, более чем... Ну, уже скоро будет 30 серий, то есть... Ну, короче, я уже приближаюсь к числу 50 серий. Это очень круто. Так, ну а я думаю, что пора заканчивать. Ну и всем спасибо за просмотр. А знаете что? Давайте вот так вот все закончим. Я тут такой небольшой механизм сделал. Думаю, вам понравится. Так, свинка, иди. Ладно, короче. И всем спасибо за просмотр. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Ну а с вами был Турбомастер. Всем удачи. Всем бай-бай. До новых встреч.